Был такой проект «Трансграничное партнерство Украина-Польша-Германия». И э, Центр Халар участвовал со стороны Украины, вот как представители в этом проекте. Мы были в Польше, и в не только в Варшаве, но и э, в маленьких селах. И мы видели, как там возрождались дома культуры. Э, каждый из них выбирал, конечно же, свой образ, э, свой метод. Да? То есть царь не предлагает единственное верное решение. Они показывают, что есть проектная деятельность, есть другие способы, кроме государственных средств. И те дома культуры, которые были заинтересованы в том, чтобы жить дальше, чтобы что-то происходило в их обществе, чтобы люди приходили, и была вот эта деятельность активная на территории дома культуры или просто в селе, не обязательно привязываться к этому зданию, единственно важного, да? они работают в библиотеках, в школах. Ксензы активно участвуют в этой деятельности. Они возрождают футбольные там поля, еще что- то. то есть возрождают традиции, проводят разные праздники, они все, как бы, все возможные способы используют для того чтобы э, привлечь общество к этой э, жизни культурной жизни местного какого-то уровня да, объединить. Они делают лагеря выездные какие-то интересные для детей, экскурсии, то есть все, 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 что можно только придумать. И для этого есть такая организация ЦАЛЬ. Они рассказывают свой опыт, свои ошибки, свои наработки, позитив, негатив. И вот эти дома культуры, они выбирают свой путь. То, что для их общества, для их истории, для их традиций наиболее подходящее. И здесь мы можем только помогать и действительно делиться опытом. А люди на местном уровне, они лучше знают, что им нужно и что им с этим делать. Только иногда нужно действительно подсказать, потому что это не висит там на заборе, да, как плакат «Как жить дальше» это тяжелый путь, его нужно пройти, и тогда вот будут результаты. Не зря здесь Валентина Михайловна из Куликовки, которая, они стараются, они пишут проекты. Да, они все поддерживаются, но я уверена, что обязательно не будет... За да, не за горами. Да, потому что уже, да, уже такой шаг был вперед, что иначе быть не может.